Всем привет! Мы продолжаем очередное шоу в курсе. Очередная серия. Тавтология. Какой выпуск по счету? Что? 250. Нет, 301. Да нет, 12-й. 12-й выпуск, по-моему. Сегодня в гостях у нас друг, у которого он, по его словам, говорят, что у него пиздили машинки. Это Владислав. Сука, блядь, помню, да. Больше всяких спиздил. Это дошло Вот до они народа. там. Видишь, я сознался, значит, Вот, это вот. не я. Это не я. Я Федю не знал. Он дома и нашел эти машинки. Да, пиздобол, блядь. Он до Сан Саныча. Я себе- Он знал уже тогда. Мы до сих пор в песочнице с ними ебашим. Человек, который раньше работал в другом заведении, потом перешел со мной работать, а теперь работал на меня, Семен. Последнюю зарплату я ему платил. А ты платил ему зарплату сейчас с другой работы? Да, уже пора. А чего быстро? Ладно, Я, похуй. кстати, получил. Это видно. Это, Иди нахуй себе. да. Человек, который выглядит на 45, а в душе ему только 24, Александр. Да. А, да, будет. Так, продолжаем факты из мира, читаем бумажки, отвечаем, шутим, прикалываемся. Кто первый? Да, давай начинаем. Я их вообще не Гантон, я ему специально большую поставил. Ой, бля. Самые известные китайские и китайско-американские актеры. Джеки Чан. Американский? Да. Джеки Чан, Гонконг. Гонконг? А, Гонконг, Гонконг. А, Гонконг. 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 все, можно, блядь, вязать лучше уже, блядь, не будет. Гугл. Чоу Юн Фан. Фак. Ты знаешь такого? Картинки. Ну понятно, да. Тоже Гонконг. Брюс Ли, Сан-Франциско. Тоже Гонконг. Сан-Франциско. Джет Ли, Пекин. Джан Цзинь, Пекин. И Люси Пекин, Лью, правильно. Нью-Йорк. Кого знаете, кого не знаете. И Джеки Чан, нахуй. Ну, всё, и- Так подожди, а в чем суть? Нет, самые известные просто китайские это как факт. Есть не Так, суть, подожди. это просто есть факт. Есть факт из Просто мира. разобрать. А, ну спасибо. Да. Вот и кого ты Во знаешь. сколько лет Ты, ты блядь, узнал? в Википедию перешел, теперь ты просто заходишь, блядь, ну чего, Ну блядь? что дали, то и дали, блядь. Просто известный факт. Вика, Знаю еще Брюса Ли. Ну, чем вам Ну, Брюс Ли запомнился? штраф- Джеки Чан, чем тебе запомнился? Пьяный Самый мастер. знаменитый фильм. нахуй. Пьяный мастер. для Пьяный меня. мастер? Доспехи Бога. А, тоже. Но это уже потом. Я сейчас так же ебану А, ну мандарину, да. как он жвачку. Ебать, я распидорасил. Я распидорасил. Этот, Брюс Ли, легенда. нет, это Брюс Ли. А хватит нажмите фильм Помнишь, ты Брюс Ли. показывал, как ты на двух пальцах отжимаешь? Сможешь сейчас? Свободно, на одном уже. Давай. На каком, блядь? На пальце ноги. А Брюс Там- Ли... Я вот этим пальцем. Ой, этот, как его? Джет Ли. Бля, пиво и Поцелуй печень, дракона. пацаны. Не буду. Можешь Надо, как я сказать. Сань, не здесь же, блядь. Ну и вот и отлично. Да. Китайцы народ. Давай, вот это, да? Давай. 17 мая 2010 год в Испании прошел необычный благотворительный футбольный матч. Клуб Атлетик Бильбао играл против 200 детей одновременно. Дети выбрали тактику 66, 80, 51 с тремя вратарями. Однако все равно проиграли со счетом 3-5. Ну, дети и ворота ебать. Они сначала, как думаешь, пропускали? Ну, типа, давай пропустим. Они сначала, знаешь, как делали? Они бежали и просто за ноги кусали всех. Блин, ну 200. Они могли Если просто это толпой в ворота залезть. А как они навесами? Ну, скорее всего, да, только так. Либо вот ты просто, ну, там толпа за тобой. Или издалека. Они как кегли. Пастух со стадом просто бегаешь, наверное, и все. Передача, там, навес они, блядь. Да, я бы выбрал тактику такую, жесткий подкат в одного, остальные тебя боятся. Ну или на Всё. замахе. Типа, Знаешь, где вот ходишь- акула среди рыб. Просто, все расходятся. Вот я бы был бы этим. Ну или раз кого-то пиздануть. Ну, одну, да, такую, дай плюху. Так там, наверное, просто можно вот. На вратарей меняли. Да, вот кегли. И всё. А вратари что, навесом? Да, блядь. Ну да, они метр с А кепкой. ты же, ну да, ты же знаешь, какие там вратари были. Блять, крауч. Лучшие. Ну, блядь, 5-3.
Ну, молодцы, малые молодцы еще напихали. Какая там тактика, помнишь? 80, 66, 80, 69 на любимая. Это в другой игре. Покажу тебе потом, после съемок. Там ждет человек. Давай, тяни, Санек. Кого? Ой, моё. Большинство видов рыб не имеет заднего хода. Плавать хвостом вперед могут только некоторые представители отряда угрей. Бля, это они все, наверное, наши откуда из это, ну, Казахстана, всех горных стран. Блядь, заднюю не даю никогда, блядь. Да я просто думал, кого вообще нужно, блядь. За Животных даже сдавать задом, блядь. Так они же, блядь, рыбу нахуй. Ну, Нет, типа, они вот так не Ну, они только рыба, так, я понял. И рыба Ну, типа, это нахуй нахуй, назад. да, Нахуй, ну, нахуй назад. препятствий дохуя у тебя в море, блядь. Ну, типа- по сути. Пробки, да, припарковаться, блядь. Сидишь на рыбалке, тишина и только из-под воды. Тут. А не, вот это, знаете, когда нересь идет и стая рыб, вот, и башит, и кто-то в центре. Твит. Из центра такая, они расходятся, там делают шеренгу и Не, все. ну только угрей, видишь? Не, угри могут, Ну, а рыбы нет. рыбы нет. Ну, говорят, тоже рыба. Ну согласен. Откуда у тебя? Ты ж сушист, блядь, ты знаешь. Откуда у тебя? Не знаю, мне раз сказал. Ну ладно. Точно рыба? Или млекопитающие? А животные задом ты? Птица, блядь. Да. Да. Кто? Ну, лошадь. Ну, могут. да. Могут, Ну, могут. лошадь. Ну, Собака. На это, ну, это нахуй не надо. Кошка, да. Только когда пизды дают, получается. Ну да, съебаться. Не как кот. Давай, Сегодня Симон. почти все, наверное, дают задний. Когда очко. Никогда не давай. Да, многие заднюю. пацаны Если- тоже, бля. Только газ. Ебать, сколько читать. Летом 1994 года Борис Ельцин посетил Красноярск, где ему устроили катание на теплоходе по Енисею. Во время него подвыпивший пресс-секретарь президента Вячеслав Костиков стал приставать к Ельцину шутками. Тот отдал команду стоящим рядом помощникам выбросить Костикова за борт, что и было выполнено. Ну, Причем, они пошли проверять. Он задний решил ход. доебаться. да, не, он подъебывал, типа, президента, наверное. Подъебал, видишь, там шутки, да? Госсекретаря. Да. Он подъебывал президента, а он его заебал, типа. И, типа, блядь. Ельцин решил проверить, умеет ли рыба сдавать задним ходом. Не умеет ли он Иди плавать. посмотри. Да, иди посмотри, не умеешь ли ты плавать. Бля, ну типа железные яйца в любом случае. Тоже подъебывал? Ну да, я пошел кого-то. Конкурировался, я могу помнить. Ну да, он дал джазу. Какая разница, бля? Типа ты если дашь джазу, ты Ну, наверное, по тоже пьяни- подойдешь кому-то, по бля. пьяни не считают, ну по пьяни больше К храбрость. тому самому, и что ты пиздаешь ему? Вот это типа, да? Сделаешь? Ну да. Наверное, Ну, хоть по пьяни, да? да. А потом, Там будешь где я? Там будешь в дистресс смотреть. Ну как да, ну рыба понятно, Озере, типа по озере. пьяни, по пьяни. Скажи, Сёма, а что ты заднюю не даешь? Вроде батя обучил этому, что А что ты задний даешь, а даешь? А потом, что он сказал утром? Коли я такой, бля, мокрый или... Да не, просто Костюшки 208 статья, бля, что он сказал, бля. Что вы сказали? Уже почитал, бля. Там опять неинтересно. китайцы, нахуй, бля. Опять прокидается, да? Некоторые виды тяжелого храпа могут вводить больного в состояние, которое называется апноэ сна. Большими буквами СУАС. Тем самым оставляя необратные... Что? Ничего. Тем самым оставляя необратные губительные последствия для сердца и головного мозга. Понял, короче? Да. Запах. Утопить. Короче, тяжелый храп. Тяжелый. Нельзя храпеть, блядь. Это будет необратные А как это? губительные тяжело храпеть. для сердца и головного мозга. Необратные От вибрации, наверное. наверное, ну. А кто храпит? Я. Ну, я иногда бывает. Этот черт как храпит, блядь. А, ты с ними же спал.
если. Да, месяца 2, да, помнишь? Да, встречались. Его в кадре сейчас нету просто. Типа, да. Просто голос, блядь. Ну проверь сердечко, ёбаный. Так нет, храп не от сердечка. Аккуратнее, вот опасно. Выяснили, что может быть Так ты нахуй повлияет. не Так это контролируешь, повлияет, ебать, это не аккуратнее. из-за Ты сердца. говоришь, типа, Влияет на сердце, но не из-за сердца. Не из-за сердца, а на сердце. И на Сказал голову. из-за сердца. Да нет. Сказал, проверь сердце. А ну повтор, Ну пожалуйста. проверь сердце, типа, вдруг уже повлияло. У Я него про же это. тяжелый храп. Ну, человек сказал, что У охуеть. меня Даша обычно будет, говорит, ляжь на бок. Я Вы- ложусь на бок и никак. Ляж на улице. У меня такая же. Запах. Да, забыл. Съебался. Просто Давай. нахуй нехуй на спине спать и все. А Да, чё? да. Да. Ну, Я не это вижу, да, я да, не- да, я не да. вижу, как вот Ты так. спишь, ты храпишь, потому что на спине спишь. Да. Я Ну, такой... это страшные люди для меня, блядь. Как На так? спине. Да. Да что это? Это он готов. Ну, ебать. Заднюю дает. Где вы, блядь, такое видели? Это, да. Не, я храплю только... Кикбоксер, вот это вот поза, да, всем известно. Не, я вот чувствую, когда этот храпел, да, этот, Чё, когда я сильно устал, и все. Ну, вот у меня тоже такая заебанность. Ну, редко. И то я на так слышу. И такой, Ну все, да, всем интересно, почему Да. Саша. давай, Владик. Что Факты там? про Саню. Факты про Владика. Следующий факт. Сам ты факт. Факт. О! Про тебя? По женской брат. В женской груди одно и то же количество нервных окончаний вне зависимости от ее размера. Поэтому маленькая грудь более чувствительна, а большая требует более долгой стимуляции для... Эрекция. Для чего? Ты чё, рядом Регуляция. сидел, не увидел? Уже. Чего? Ну, мама кого возила. Мама кого? Ну, блядь, грудь возбуждаешь, чтобы тебе молока не дали. Это грудь, а не вымя, Да. Саня. Возбуждение. Ну, эрекция я сказал просто. да. Для Рекса, нахуй. Реально. Рекс, это Рекс. Вывод какой? Нехуй себе искать вот таких. Бидоны. Все. Нашел бы Да. Раз, Да. всё. Золотое мужское, Да. золотое мужское правило, да? Что в ручку В ручку и все. И на ручку. И в ручку. И в машину в ручку. Да, да. Ну, или что-то среднее. Таки шот. Кому? Самый оптимальный размер для кого? До или после Или трёх? после. Не, после 3 это уже много Стаканов. стаканов, да. Уже похуй. После трех. Вилка водки все кроссовки. Выбирать не буду, бля, что дадут. Что-то... И типа акции вообще заебись. Как Бог даст, Бог даст двоечку, будет двоечка. Да. Что? Ну, Есть возьму, то Да. поправим, да? Бог даст пацана, будет пацан. да. В Таиланд еще. Девочку. Давай. А, думаю, что они спали. Пиздец. Да не, ну я там не. Что ты? Самка клеща. Самка клеща. Все, да, да, да. Переводчика, пожалуйста. Томас. Емотис Херси, блядь. Саня. Ну, блядь. Ты раскрой все тебе. Так ее тут нету, блядь. Я говорю, не, вставить. Надо было. Да. Вынашивает потомство до 250 особей одновременно. А ее дети рождаются полностью сформированными в соотношении один самец на 10-20 самок. Первыми из брюшка появляются самцы, дожидаются своих сестер и сразу же спариваются с ними. Ну ты бубнишь. После чего умирают. Короче, у них журсес. У них похуй, да. Жёсткий. Дело семейное. Это так как... Это их шутка. Да, какая шутка нахуй. Это вот так пацаны ждут уже. Уже вот так голые в бане, блядь. Бля, хорошо, а чё мы от этого ушли? Ну было и было столько, да? Нормально ж было, блядь, столько вот. Ну Ну да, это... там не всегда нормально. Ну это типа только чистка крови, а не у нас, в человечестве. Типа одна кровь, одна, блядь. Ну Одна щас- жизнь, щас один же эксперт. Не, кстати, как говорится, а чё ушли, да? Типа на тех же сайтах для взрослых. Есть. Очень сейчас, сказать, это да, Топ. актуально, да, сводная сестра, вся эта тема, да. То Да, есть, да. Не, ну есть где-то родная. так еще Есть идея родная. да, поэтому, то есть, Да. не надо этого стыдиться, это нормально, да? Но это один к нормально. одному, блядь. Это нормально! А какой у него брюхо? Спасибо! Пошел нахуй. Этот, бля, это у него какое брюхо?
Один к одному. 250. Да. Ну это, я не знаю, что это такое. Ты бы хотя бы- Ну все равно, вот, блин, Блядь, Ватикан это мало. Как выглядит Нищий. клещ? Посмотри, этот здоровый, блин, что Мелкий. сам на английском. Мелкий. Может, Так он не большой? надо, значит там пиздюки ебать какие. Ну один к одному, блядь, такие, блядь, уже ебаются. Так они типа вот. Нет, они уже там. такие ждут, да, ну Да, где девочки? Нет, они уже Девочки, когда подъедут? Ебаться хочу, ебаться. Это вот эти нарики, которые, бля, ходят, блядь. Прихапать их надо. Ну, это тоже надо. Что там? Душечка, трушечка. Теперь, Сёма, если так делать, то в этом. Иди в эту камеру. Этот Ольги? В теле ежа есть мускул, который свободно перемещается по телу и способен мгновенно собираться в шар. Так типа подожди, а нихуя чтобы не не понял. скручивать. Перемещается Мускул? по телу и способен мгновенно собираться в шар. Нет, честно, у меня были сомнения за 250 в одном ключе, а тут я теперь вообще не доверяю ему, что он Это не проверенная сидит нахуй информация. Да, проверь. и не Откуда- придумывает. Откуда блядь. ты взял? С Это Википедии? это веном в еже живет. Да. Вот, да. Мускул, Вот блядь. этого- А ты что, не знаешь, что есть вид, блядь, животных, которые какают, блядь, кубиками, блядь? Ну это еще даже более или В менее. смысле, у тебя понятно. что, очко, блядь, квадратное? У меня Да, нет. потому что- Я не как у кубик. У меня треугольник. Ну, типа... Ну, это вот факт такой, Это блядь. типа подходишь к ежу, хочешь его потрогать, бля, подожди, стой, у меня эта хуйня. Так, Мускул, она еще мускул, да, она двигается просто у него по телу. Что, сама живет, блядь, своей жизнью? Нет, он, наверное, может какой-то у него способность. Бля, Бля, подожди, она еще у меня здесь в ноге пока что. Сейчас, подожди, она придет в тело, блядь. Да нет, ну не так она, наверное, работает. Наверное, функционал по-другому у него. Только лапа свернуть. Может, на писю там вылазит, приподнимает. Это чтоб скручиваться, ёбаный. А, ну вот скручу, раз, и все. Глубоко написано. Просто ну пресс вот. надо качать дохуя, и потом у тебя тоже такая И мышца. будешь такая и тема. вот, и тут. И сможешь тоже вкручиваться, Да, нахуй. и всё. да, вот. Может, знаешь, какая она тут, блин. 30 подходов по 400 раз делайте и все. Делай так каждый день, Да, спина да, болеть да, не да. будет. Блин, у тебя удивляет просто, вот все в мире нормально, но удивил, блин, мускул, блин, у ежа. Ну, который ходит, Своей типа, жизнью своей живет. жизнью Вот так, живет. блядь. вот так ходит. Давай, блядь, что там? Надо квадратная Чё, какашка. просвещай, блядь. Квадратная какашка. Блядь, на. На тебе квадратную. Ты сейчас и погорел на китайцах. Про болельщиков. Болельщики. Около футбольщика. Четверть болельщиков, присутствующих на спортивных состязаниях, уверены, что своим присутствием они влияют на исход соревнований. Это вот те деды, старики или, ну как, не только старики, которые ты сидишь, смотришь футбол на стадионе. Они влияют только когда их показывают на большом экране. Да нет, это не про тех, а ты его смотришь, ну нормальный матч идет, ну спокойно. Ну первые только 5-10 минут, и он кричит уже, блядь, уже. И кричит, ебаный в рот, куда ты пас мне дал, блядь, куда? Подожди, нахуй, Да, покажу, да. блядь. Судью намыло! И там все вот такого. Не, ну а что, думаешь, на молодых не действует, когда публика вся Нет, толпа орёт? давление, Давление? да. давление действует. Не, ну тут про болельщиков, что они влияют. Так, Они чувствуют, что влияют на матч. Я пришел, значит они победят сегодня. Ну да. Я буду кричать громче всех. Поддержка, Да. ёпта. Поддержка. Уж поэтому и говорят, что на домашних стадионах. Ну, типа, думаю, да. что приходили, блядь, Ну бабки да. пришли, хуй с ним, нахуй. Я в этом. А А сейчас понятно? после твоего выпуска все, болельщиков не будет. Да, такие. Блядь, нас раскусили, парни. Сука. И, бля, Кто он такой? А на футболистов, конечно, действуют трибуны, когда, А что ты только за футболистов берешь? ну, вообще спортсмены. А что в А теннисе баскетбол происходит? когда Уже пиздец. В этом, А, настольном. Там Как нет, там мог? Там нет. Там, нет, там тоже есть болельщики. Там только тренера. Да в смысле? Это на школьных соревнованиях у тебя только Это тренера. здесь, блядь, Да. нет болельщиков, блядь. Тут и А на так футбол нет. нет Иди болельщиков. посмотри, вот китайские соревнования по пинг-понгу, блядь, Опять пиздец. китайцы. А самый известный китайский пинг-понгист? Джеки Чан. Чингунг. Кингун-кун. Гун-гун-гун-гун. Пинг-понг. Ну да. Сука. Молодец. Давай, Одесса, давай. Переворачивай. Да. Угу. Самка мыши за свою жизнь, а это 1 год,
может принести до 10 пометов, до десятка детенышей в каждом. Период кормления новорожденных 3 недели, а через 10 недель мышата уже самые готовы к спариванию. Программа в мире животных окончена. Я не могу. Я не могу. Так, ну, мне надо вычитать, типа, сколько детенышей Да, будут да. ебаться, Ну да. и сколько они потом создадут. Еще сделают. А ну-ка. Цифру назови. 10 пометов за 1 год жизни. В каждом помете 10 детей. 10 До на 10, 100. 10 на 10, 100. Через 4 недели мышата уже готовы ебаться. Все. Бля. В итоге 400. Да, не через неделю. Сколько Вы Если какой? получается Нет, туда, сколько в году? сюда столько, сюда Да. получается. Сколько в- вот Ребят, надо это будет. просто темка, бизнес-идея. Да. Разводим мышей. Мышей. Но они И всё. Ты когда, помнишь, Так, когда поднимаешь там какую-то на ферме, и они вот так, я прям видел, блядь. Прям вот так, как вот в фильмах я видел, Так блядь. нет, такое. мышей нормальных, декоративных. Не, вот. Но они ну, так да. обычно. Да они все так размеряют, и хомяки также, и эти Ну, джингарские. хомяки, Вопрос понятно, просто да. надо рынок найти сбыта для них. Да, и всё. мышей. Кому А как- нахуй нужны Видишь, мыши? тараканов уже разводят, этих мадагаскарских. Там Да, целые и фермы. обычных разводят. Да, и фермы целые. Охуеть, на что, на деньги? Здоровье, блядь. На деньги их Обманывают, разводят? просто обманывают. И муравьев, блядь. Всех разводят, всех Да не разводят. мы мышей разведем. Круговое наебалово. И нас, работников, разводят. Бля, коты-то, получается, не успевают. Надо котов разводить. Они бабы... Вот для чего бабушки... Хуярятся, нахуй, со скоростью света. Вот, блядь, а они не успевают. силы добра. А у да, кошки всё, сколько, блядь, по-моему, 6-7 нет. месяцев беременность идет. Там все Конечно, сколько? Ты Ты ж ж кот. кот, ты кошки, Что, блядь. там нет коней. Месяц Кошки? нахуй. Да, Да там не Месяц. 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 Что, ёбнулся? Я тебе, бля, буду. Давай спорим. Блядь, Давай, да не, давай смотри, нахуй. спорим. Там Пошёл бан. недолго у кошек беременность. Месяц нахуй Да вынашивание. не, нет. Кто? Да нет. Больше. 7 недель где-то так, не знаю. Больше, Блядь, Тебя нахуй, наебали. все, Не, мне больше. похуй. Кошки больше вынашивают. Оля не кошка. Подожди, как правильно? Ты когда сказать? да, вы знакомы Сколько 2 длится месяца, беременность я кошки? тебя беременна, я Сколько на длится 8 беременность месяца. кошки? Бля, ты просто очень активный, и у тебя месяц за 3. Да, вот этот прикол. Сколько длится беременность кошки? Когда этот прикол, говорит, Да Ты- все, рот закрой. ты уехал, говорит, а за 3 года я уже родила, говорит, 65 своих дней, детей. вот. 2 месяца. 2 месяца. А, я дохуя. 65 дней. Что И не ты, тебе, и не мне, нахуй. А. Да. А знаешь, какой слон вы нашел? Давай. 9 Ну. месяцев. Год. Можно было, кстати, Не, ну мы по фактам не гоняем Да, так да. в интернете, мы не знаем, сколько слон вы Да, нашли. 2. 2 года? Да. Ого. Ну, как пока он растет, Так, да, там такая вырастет. хуйня даже. Там только хобот, блядь, наверное. На него месяца 3 уходит, чтобы это... Да, чтоб срослось. А тюлени сколько нахуй, раз ты такой пиздатый? А жирафы, блядь. Давай нахуй. Или ты только... Нет, блядь, я знаю заснул? коровы. Тюлень тебя спрашиваю, знаю там. Ты тюлень. А корова год. блядь. Тюлень сколько? Давай проверим. Давай плюс-минус. Я скажу 8-9. Плюс-минус. Нет. 8, 9, калькулятор чего? зажал. Ты же Нахуя? плюс-минус 8 делал. Проверь, тюлени. Google. Сафари. Иди ты нахуй со своим гуглом, блин. Давай, Ну, тюлень. если что, говорю. Сколько длится беременность тюленя? Котика. Сейчас сами 280. звонок, сами 289 дней. Ну, почти 280. 8-9. год. Почти. Ну все, Вот, отлично. бинго. 9-11. Познавательно. Я Ну, как ты считаю, делаешь? это интересно. А жирафы? А Побольше. жирафы? Пиши, а жирафа побольше. Больше 9 месяцев, точно. 10 даже. Пока 6 вернуться. Можно весь список посмотреть? Опустите весь список, Да, пожалуйста. пожалуйста. Я, блядь, спец по беременности. Прощайся со своими друзьями. Да. Что, да, все, все. Президент Абхазии. Сколько вы нашли? Сколько ты наш заебал президента? Ладно. Всем спасибо, всем пока. Было весело и интересно. Заходите, подписывайтесь на канал. Чао, какао.